только там ноет, а здесь и слова нет. А какие они дикие дураки! Те, кто не любят, сами не любят, будто дело только в том, чтобы тебя любили. Я не говорю, конечно, устаешь, как в стену. Но вы знаете, нет такой стены, которую бы я не пробила. А какие они скупые, расчетливые, опасливые. Мне всегда хочется сказать: ты только скажи, я проверять не буду. Но не говорят, потому что думают, что это жениться, связаться, не развязаться. Если я первым скажу, то уже никогда первым не смогу уйти. А они и вторым не говорят, ни которым, как будто со мной можно не первым уйти. Это была совсем короткая история в одном турне. Неважно кто, совсем молодой. И я безумно в него влюбилась. Потому что он все вечера садился в первый ряд. И бедно одетый не по деньгам садился, а по глазам. И на третий вечер так на меня смотрел, что либо глаза выскочат, либо сам вскочит на сцену. Говорю, двигаюсь, а сама все кашусь. Ну как? Еще сидит. Только это нужно понять, это не был обычный мужской влюбленный едящий взгляд. Это был бьющий взгляд. Он глядел как завороженный, точно я его как на нитке, как на канате притягиваю, наматываю. Это чувство должны знать русалки. А еще скрипачи, вернее смычки. И реки, и пожары, что вот-вот вскочит в меня, как в костер. Я просто не знаю, когда играла. У меня все время было такое чувство, что в него, в эти глаза оступлюсь. И когда мы с ним за кулисами, за этими несчастными кулисами поцеловались, я ничего не чувствовала, кроме одного — спасена. Это длилось страшно коротко, говорить нам было не о чем. Сначала я все говорила, а потом замолчала, потому что нельзя, я так не могу, чтобы в ответ на мои слова только глаза, только поцелуи. И вот лежу я утром, еще сплю, уже не сплю, и замечаю, что сама себе все время что-то повторяю, словами, губами. Прислушалась. Знаете, что это было? Понравься. Еще чуточку, минуточку, секундочку, понравься. Только вы не подумайте, я не его спящего просила, мы жили в разных местах, и вообще я воздух просила. Может быть, Бога просила? Я заклинала, я сама себя заклинала еще вытянуть. Вытянула. Он не смог, я смогла. И никогда не узнал. Потому что любовь любовью, а справедливость справедливостью. Он не виноват, что он мне больше не нравится. Это не вина, а беда. Не его вина, а моя беда. Бездарность. Все равно, что разбить сервиз и злиться, что не железный. Looking out on the world
бесцельно, безжалостно, как в кино. Ты мой стокгольмский синдром. Захлопни глаза и зашторь окно. Спали этот чертов дом. Держи меня в клетке, корми с руки и хлестко бей по щекам. Мы разные породы, а значит, враги. Кто жертва, не знаю сам. Я был убит трижды. Я был убит за сына, за мать и отца. В простейшем понятии чувства любви нет смысла, нет дна и конца. Есть жертвенность, ревность, есть ложь и печаль. Все в банке с наклейкой «Соль». Бьешь больно и резко хрипишь. Отвечай, как быть без тебя с тобой? И были бы мы сильнее чуть-чуть, тогда бы сумели спастись. Под пальцами мерно вздымается грудь. Проснись, мой киднеппер, проснись бесцельно, безжалостно, как в кино. Ты мой стокгольмский синдром. И кто-нибудь вызовет все равно полицию в этот дом. Ты выстрелишь в голову. Так легко ужалит свинцовый шмель. Я вздрогну от холода пули, но я сделаю шаг за дверь. Я выйду на снег, больной и босой приму необъятный мир. Здесь что-то неладно, не так, не то, и что-то скрежещет в груди. «Минутная слабость», — ответит коп. «У нас есть хороший врач». И Аве Всевышний, все могущий Бог. За дверью мой мертвый палач. Но что-то неладно, не так, не то, и рушится что-то в груди. Мне хочется в клетку зашторить окно, и есть самой теплой руки. Попытка провальна. С другого листа есть жертва, преступник, дом. Кусай мои губы, считая до 100. Я твой стокгольмский синдром.
Портер догорал китайским веером. И туча клубилась, как крышка концертного фортепиано. Четверть века назад ты питала пристрастие к Илье Финикам, рисовала тушью в блокноте и немножечко пела, развлекалась со мной. Но потом сошлась с инженером, химиком, и, судя по твоим письмам, чудовищно поголупела. Теперь тебя видят в церквях в провинции и метрополии, на панихидах по общим друзьям, идущим теперь сплошной чередой. И я рад, что есть расстояние более немыслимое, чем между тобой и мной. Не пойми меня дурно, с твоим голосом, телом и именем ничего уже больше не связано. Никто их не уничтожил, но забыть одну жизнь, человеку нужна как минимум еще одна жизнь. И эту долю я прожил. Повезло и тебе. Где еще разве что в фотографии ты прибудешь всегда молода, весела, глумлива, ибо время, столкнувшееся с памятью, узнает о своем бесправии. Я курю в темноте и вдыхаю гнилью от любви. Остановите, пожалуйста. Включите предыдущую музыку.
Уважаемые зрители, дорогие гости, вам был представлен концерт Института филологии и массовых коммуникаций